І в нас є новий гість. Це Андрій Коря. Коря я знаю, а прізвисько. Коренівський. Коренівський. От просто я знаю Андрія, це людина, яка заспівує, знаєш, заводить трибуни футбольних фанатів Динамо, футбольного клубу Динамо. І я його там завжди бачу спереді, як він, тобто спиною навіть до стадіону. Ось, але ми говоримо не лише про вчорашній матч Динамо Шахтар, який закінчився дуже плачевно для вашого футбольного клубу, а й взагалі про футбольних ультрас як одну з одиниць, я не знаю, в боротьбі як на майдані в ці місяці. І от я знаю, що футбольні фанати також їхали в Харків на мітинг і були побиті. Разом з активістами свободи під Полтавою про це все будемо говорити. Я просто хотіла б, щоб ми показали відео із вчорашнього матчу Динамо Шахтар за єдність України. Давайте подивимось. Отже, Андрій, вчора я просто також була на матчі. Ви навіть зробили таку з трибуну, якби намагалися показати оцей синьо-жовтий прапор, так, з одного боку, Шахтар, з другого Динамо, синьо жовтий прапор і символізувати єдність України. Наскільки от взагалі зараз футбольні фанати примирилися між собою? І Я так розумію, що я вчора зустріла навіть сімферопольських футбольних фанатів, які також підтримують єдність України, які змушені, на жаль, були поїхати. Крему. Расскажи, как зараз. Ну, про перемирие всем известно. Мы его, как бы, с инициативы выступили в январе еще, если не ошибаюсь, и все были солидарны. И даже некоторые такие города, в которых были сомнения, они проявили солидарность в этом вопросе, ну, потому что все ситуацию, в принципе, изнутри увидели что такое это, этот старший, северный, любимый наш брат, его политику, его действия и так далее. Поэтому у нас перемирие, мы все братья, около футбольные разборки, футбол, какие-то наши противостояния, это все детский лепит сейчас. Сейчас у нас общий враг, мы все на одной стороне баррикад. Были парни, да, из Симферополя, которые к сожалению, из-за преследований вынуждены да. сейчас уехать оттуда, мы их стараемся поддерживать. Ну, такая ситуация. Скажите, а какая у вас структура вот, э, сейчас внутри? Да, я знаю, в Донецком, у Донецких ультра, шахтеров, там не все так однозначно в плане поддержки э, проукраинского движения. Структура, вот у вас организационная насколько. Нет, или нет, стру... нет, я имею в виду структура у вас, сколько у вас народу за, сколько против, есть ли внутри оппозиция, или есть такие, которые хотели бы не ввязываться в политику, а только быть вот футбольной темой там и так далее. Мне тяжело судить именно, кто хотел бы конкретно переживать за футбол, за голы, за статистику и за тактико-технические действия, но конкретно за светлое будущее Украины, я думаю, не ошибусь, если скажу, что переживает 100% фанатов активных киевского «Динамо». Ну а кому это более интересно, кто более за это переживает, кто менее. Мне тяжело сказать, но в принципе думаю, если посмотреть на трибуны, что происходит и как у нас вообще все развивается. В Нацгвардию ваших много пошло? Ну, это такой, наверное, очень тонкий вопрос постараюсь на него адекватно ответить и наиболее правдиво. Скажем так, мы стараемся держаться обособленно, и сейчас такое не особо приятное время во всех отношениях. Почему? Потому что когда была революция, был конкретный враг, мы все были на одной стороне баррикад. Сейчас происходит очень много интересных таких движений, такая своеобразная мышиная возня, кто-то хочет вылезти повыше, кто-то хочет вылезти побыстрее и так далее и тому подобное. Интриги, грызня, поливание друг друга дезинформация, да, ну вот такие всякие формирования, Насгвардия и так далее. Мы стараемся держаться обособленно. Если будет необходимость, мы выступим, чтобы поддержать светлое будущее Украины, ее единство и так далее. У нас Свой путь ми знаємо, чого ми стоїмо по поводу нацгвардії, та наверное, такой вопрос. не к нам, Андрію. Але все ж таки, ну ця нацгвардія вона складається з більшо, з міліціонерів. Так само я знаю, що футбольних фанатів з міліціонерами ніколи не складалися стосунки. Ось вам взагалі ця ідея нацгвардії вступу в неї, вона як вам видається, тому що ну, було дуже багато претензій на то, до Нацгвардії. мені тяжело зараз судити. Я стараюсь особливо в це не вникати в такі офіційні формування, сколько там міліції в процентному і так далі. Опять же, я знаю, що є мої соратники, мої браття, фанати Київського Динамо і не только. которым я могу в первую очередь доверять, а какие-то формирования, которые, опять же, инициатива идет откуда-то слева, скажем так, или сверху, скажем так, это ну, лично для меня чуждо и, наверное, для многих также. Если будет вот уже конкретное движение, я думаю, мы сможем создать свою у нас гвардию. Так куда же уже конкретнее? А? Куда же уже конкретнее? Ну, куда уже конкретнее, ну и про действия конкретные, что же тут не буду там все рассказывать. Слушайте, а Бри. вот еще такой вопрос. Вот в Донецке Евромайдан разгоняли титушки. Местные ультрасы э, несколько раз вышли на поддержку Евромайдана и разогнали титушек. А вот можете вы дать, то есть мы журналисты так оцениваем, да, категорию этих, которые разгоняли эти тетушки, люди характерной спортивной наружности, там, да, в одежде характерной какой-то, с агрессивным поведением. А вы можете дать, кто это такие тетушки? Тетушки? Это довольно такой широкий, наверное, широкая характеристика. Это в первую очередь люди... Глупые это в первую очередь люди э, безидейные, вот в, наверное, вот вкратце так, которые, лег, которых легко одурачить. Не обязательно это люди, которые поддерживают даже те идеи, ту сторону, за которую они стоят, возможно, их э, заинтересовали больше деньги. Ну вот, вот наверное, вкратце вот так где-то. Андрій, я от повернуся до теми, з якої власне тебе і покликали до от цього поїздки. Також і Ультрас Динамо в Харків на мітинг в неділю і іде е, і Ультраси, і прихильники там партії свободи, і інші активісти були побиті міліцією, зупинені ага. на КПП під Полтавою. Ага. Ми знаємо, що дуже сильно побили людей і навіть пограбували. Скажи, скільки з вашої організації було людей, я розумію, може не всі хочеться називати, і взагалі який стан хлопців зараз. Ну, я можу судити тільки по розказам. Я був у Львові на виїзді, я вчора розказував про це. По розказом, як мені парни передали. ну именно конкретно из динамовского движа, вот в том количестве, которые были приняты в ПГТ Чутова, было, наверное, пару десятков человек. Ну, травмы разные совершенно, да, побои. Ну, все очень жестко происходило, все очень быстро. Милиция полтавская, милиция местная вроде бы как бы не вела себя так, а, как говорят, это вот именно конкретно представители так называемых органов правопорядка приехали из Харькова, наверное, бывший Беркут и так далее, которые были там в автоматах, все в балаклавах, которые очень обиженные, злые на Майдан, которые всех называли нехорошими словами, и нехорошими словами каких-то представителей сегодняшней власти и там кричали, задавали вопросы, куда ты ехал и так далее, что ты делал. Из, ну, побои, ну, там, да, лица вроде каких-то там жестких, таких серьезных, вообще там прям очень-очень э, тяжелых вроде бы нет но в принципе вот там у вас был и сергей бондарь да у него вот лицо ну вот он вот по, по внешнему виду вот, насколько я знаю ну, вот один из таких был тяжелых то есть да ну побои насчет переломов серьезного такого что-то вот я информации объективно не обладаю ограбление да деньги Золота, потрашили кашельки, техніка, да техніка в машині. Тобила што от такої там. Ну там і средства самозащити, бронежилет. бронежилети. Отакоє. От, от да щойно було є повідомлення термінове в горлівці було викрадено депутата міської ради Володимира Рибака. Це той депутат, якого ми показували який відео, який зривав, зривав прапор Донецької республіки. Якщо ми можемо, то давайте покажемо ще раз відео з Володимиром Рибаком. в нас воно було. Я навіть можу вивезти його на плазму. Зараз покажемо, як він зривав да, Донецької Народної Республіки. Прапор, власне. Зараз ми. Отже, Володимир Рибак, це місцевий депутат в Горлівці, який власне сьогодні зривав прапор з Горлівської міськради, прапор Донецької народної республіки. Його викрали за інформацією Олексієм. Я так розумію, свої джерела там в горлівці повідомили, що Володимир зараз... Рибак він є прихильником опозиційних партій і так. Скажемо, так. Ну, тому що... Колишніх опозиційних, опозиційних це, це ще за. За старою звичкою тому і саме по цих каналах вони повідомили щойно, що збирають термінове засідання своєї коаліції для того, щоб їхати, мабуть, щось робити. Я не знаю. Андрію, просто після цього цієї історії, коли міліція пограбувала людей, ніби наша українська міліція, людей, які хотіли їхати на мітинг, uh -huh. саме проукраїнський, uh -huh. в Харків допомагати тимтешним євромайданівцям. От ти і, і ваш фанатський рух, як ви для себе цю історію ну, зрозуміли? І чи хочете. Тому що просто дуже багато лунає зі слів там, міністра внутрішніх справ Вакова про те, що він, наприклад, готовий озброїти патріотів, закликає їх а, іти воювати, так, і ще там щось. Після от цієї історії а, ви хочете ще ну, якось, не знаю, їхати на схід? Ну, тут вопроси. Да, наверное, в первую очередь возникают к руководству сегодняшнему силовых структур. Одно дело, если они не контролируют ситуацию и не контролируют этих людей, которые вот это делали, потому что, ну вот, как мне парни говорили, да, там, эти милиционеры, да, то есть конкретно там называли фамилии, говорит, да ваш там это, там такой-то, такой-то и так далее. То есть это один момент. Если же это какая-то такая игра, когда вот наоборот, опять же, идет инициатива снизу, да, люди едут поддержать такой проблемный регион, поддержать, чтобы там ничего не происходило, потому что мы знаем, да, на следующий день там вышли только харьковчане, и там было сколько десятки пострадавших. И это какая-то игра, чтобы наоборот людей там прижать, кого-то забрать, кого-то там переломать и так далее, то это другое. Ну, на самом деле, да, вопросы к руководству силовых структур. Я, наверное, ну, я от себя лично скажу, я не буду сейчас говорить о движении, мы, наверное, я не ошибусь, если скажу, что вот да, там движ Динамо Киев, мы э, хотим, чтобы сейчас все было в Украине спокойно, нормально, чтобы все потихоньку регулировалось. Если даже надо наше какое-то взаимодействие с теми же силовыми структурами, для нас это не зазорно будет сейчас. Потому что мы сейчас в первую очередь, мы граждане Украины сознательные. И если надо какая-то наша помощь, я думаю, для нас будет не зазорно ее оказать потому что, ну, опять же, враг, там, грубо говоря, у ворот, и враг у нас общий. Мы все его прекрасно видим, мы все его прекрасно знаем, и мы все прекрасно это понимаем. Если же это идет какая-то такая игра непонятная, ни для кого, и нас кормят какой-то такой только информацией, которая из себя ничего не представляет, а происходят какие-то подковерные игры, это совсем другое. Вот это, на самом деле, непонятно. Но мне хочется верить, что руководство силовых структур тоже хочет, чтобы Украина была едина, Украина сохранила свои границы, и Крым пока, да, Крым пока в стороне этого, вопрос на будущее надо решать, и ну, таких эпизодов удастся избежать. Но как себя вела милиция, как мне парни рассказали, то или же просто это такой был у них выплеск эмоций, и они такие были обиженные и злые на то, что произошло в Киеве, да, ну и в Украине эту революцию. Или же просто от этих людей завтра реально же непонятно чего ожидать. И они реально станут З цим железом і с оружием по другую сторону баррикад. Чи багато у вас прихильників правого сектору? Ми вчо... Я, наприклад, вчора бачила цілу одну трибуну. З прапорами правого сектору були прихильники. І я так розумію, що «Ультра» з «Динамо» товаришують з Мені тяжело сказать в процентном процентному і так далі. Ми в першу очередь за все движення. которые, опять же, назовем это так, обобщенно, за светлое будущее Украины. То есть и, и, сказать, что у нас там какое-то там мега взаимодействие и, и так далее. Мы, опять же, фанатский движ, это движ, который поддерживает футбольный клуб «Динамо Киев» на трибунах и так далее. Все остальное это сознательные граждане Украины, которые могут даже состоять в правом секторе. Но сказать в каком-то процентном соотношении я не могу. Это личное дело каждого. Какого-то организованного такого посыла, договора или какого-то там подписанного меморандумом о сотрудничестве у нас нет. Но опять же, мы поддержим и будем солидарны, будем дружны с движениями, которые... відстоюють світле майбутнє України, общу, наше спільне наше спільне майбутнє. Тому, якщо ми будемо, ну, якби как бы видите, розуміть, що це десь там буде правий сектор, ми будемо старатися їм помочь. Ну, это так, як примір. Я просто хочу нагадати, що показати це відео, власне, як бала активістів під Полтавою, були міліціонери, це факт, і так само був Харківський оплот, як він сам А потом пізніше заявив про це. Давайте видео. Вблизи поселка Чутова сотрудники ГУВД Харьковской области задержали группу правого сектора в количестве 60 человек. Сотрудники милиции обезвредили эту группу без единого выстрела. Это помогло предотвратить кровопролитие в Харькове и Харьковской области. Хорошо, хорошо. Не поворачивайся. Выправляйся. Что, вы не

50, да? Пока следственные действия не снимают. Как Ага, uh -huh, uh -huh. На, красной На, на, красном. на красном. Там он со своим стоит. Uh -huh. Это под под коммунистов, потому что футболки были. А что характерно, что. Они изъяли, да? Ну да, изъяли, да. Дуже да. ну, чудовие. Доказы правого сектора. Да, ну там да. совершенно, вот как мне рассказывали, и там парни потом забирали вещи, общались с полтавской милицией. Она, кстати, ну, так очень адекватно все тоже говорят что получается приехали харьковчане это все произошло на территории полтавской области и там все вещдоки, все и там сейчас насколько знаю генпрокуратура занимается все сейчас перекинули на полтавскую милицию но насколько вот я знаю то ну, полтавская милиция так в целом в адеквате и так послушала что происходило они немножко в шоке честно говоря с происходящего. Андрій, я просто Случай, е... і звичайні люди. Да, і от чого я почав, звичайні люди совершенно там теж на трасі попадали, розказували Парень та то ехал светить ікони там из Полтави в Харьков, бита в машині була, достали. какой-то адвокат з сином їхав, там теж поламали їх, там планшет теж пропав. Ну, от как то так. Андрій, я просто е, дуже добре знаю, що е, «Ультрас» е, динамівські були дуже активними учасниками революції. Зокрема, от е, час 19 січня, так коли почали полити шини на Грушевську, там було багато фанатів е, динаміського руху. Як, ну, просто я, я собі задаю питання, от як люди, які в принципі брали участь в революції, зараз їх побили міліціонери в такий важкий час, як, як це все зараз ви переосмислюєте. Просто я все-таки, ну, я розумію, що така, що. Ви будете підтримувати міліцію, якщо треба було, але до кінця я не зрозуміла, як ви собі даєте відповідь на це запитання. Ну ви вважаєте, що міліція все ж таки діє не зовсім заодно з українським народом зараз? Чи є? Ну тут, опять же, хочеться надіятися, що це було, скажімо так, ісключення із правил какої-то. не было, опять же, это какая-то подковерная игра, и шел какой-то указ сверху. Возможно, да, вот так вот сложились, ну, Глупо надеяться, что прошла революция и все резко поменялось и все стали понимать и осознавать все. Да, стало счастье, остались ублюдки, остались ублюдками, собаки остались собаками и так далее. И ну вот вот так вот произошло. То есть те там остались обиженными. Хочется надеяться, что это был не приказ сверху, а просто вот просто эти люди оказались в это время в этом месте, а там люди там из с другой стороны оказались тоже в это время, в этом месте. И вот так вот получилось. По поводу переосмысления мне тяжело говорить, ну, скажем так, мы никогда не питали какого-то уважения и любви к органам правопорядка, потому что мы сталкивались с этим на протяжении многих лет. Но опять же я повторюсь, что если вот сейчас те силы, которые там занимают какие-то руководящие посты, если какие-то адекватные милиционеры, и будет там какая-то инициатива и так далее, будут какие-то движения, вот как мы встречались, общались по поводу безопасности по стадиону, если будут у нас там цели совпадать и будут конкретно там общение и озвучивание, что вот ребята так-то, так-то, То без проблеми пойдем, Ми, конечно, навстрічує будь-яким як то взаємодіяти. Я думаю, це не проблема. Останнє питання, бо в нас є телефонне включення. А щодо от, озброєння, як ви, вам подобається ідея з тим, щоб, наприклад, з динамо озброїти і ви пішли повоювати там, як закликає там Аваков, і Як зараз лунають такі ідеї з майдану, що треба озброїти чоловіків всіх, при закликати до мобілізації і йти? Воювати? Ну я. Лично свое мнение скажу, палка о двух концах. С одной стороны, конечно, людям э -э, да, надо дать оружие, потому что я вот, ну, лично о себе скажу: у меня не будет желания эти какие-то грабить ларки или идти кого-то убивать, и так далее. Если будет зло, я буду с ним бороться с оружием в руках. Но это я такой. В то же время, опять же, тот же, к сожалению, там где-то на Майдане, тоже и так далее. Люди все разные. У кого-то адекватность там такая, у кого-то такая, поэтому ожидать от всех адекватности в плане отношения э, когда у него оружие в руках, тяжело. А оружие это уже это не спичкой палец припалить, там и потом держаться за ухо. Если пуля попадет, я, ты умрешь. Но это уже начнется мясорубка. Поэтому тут такой вопрос очень неоднозначный. Но в целом, конечно определенным силам, адекватным, с которым бы можно было наладить диалог, найти его, с теми же патриотическими силами, с которыми, может, и мы относимся, я думаю, можно было бы доверить, и где-то, может, в каких-то местах дело бы веселее пошло. — Тоже дякую вам. У нас был Андрей Кореневский-Коря в народе, виноватый из Ультра Знамо Киев. Дякую, что были сегодня с нами в эфире.